하나님께서 천지 모든 만물을 창조하셨습니다. Бог, Он сотворил всю вселенную. 그리고 하늘에 큰 이 보좌에 앉으셔서 축복하고 계십니다. И Он, находясь, сидя на престоле Божьем, на небесном престоле, Он благословляет нас. 주의 천사들이 하나님의 심부름을 하면서 하늘에서 큰 축복의 문을 여시고 우리를 축복하고 계시는 것입니다. И ангелы Божьи по повелению Божьему открывают врата благословения и благословляют нас, и помогают нам. 이 하나님께서 인간을 축복하신 것입니다. И вот Бог, Он сотворил человека, благословил человека. 창세기 1장 27절에 보니까 Если посмотреть Бытие 1 главе 27 стихе, 짐승하고 다른 것은 사람을 하나님의 형상대로 там 창조하셨습니다. написано, что разница человека, это то, что человек именно сотворен по образу Божьему. 그리고 만물을 다스리도록 축복하신 И 것입니다. также Бог благословил его, чтобы он мог управлять всей вселенной. 하늘의 큰 축복을 가지고 인간에게 복을 주신 것입니다. Он огромным благословением небесным благословил человека. 하나님을 심부름하고 돕는 많은 천사들을 데리고 하나님은 인간을 축복하신 것입니다. И Бог, Он благословил человека так, чтобы все ангелы небесные помогали человеку. 그런데 천사 가운데 하나가 교만해졌습니다. Но один из ангелов возгордился. 이 천사가 타락을 한 것입니다. И этот ангел грехопал. 그걸 보고 사탄이라고 합니다. И его называют сатаной. 이 타락한 천사 사탄은 찬양을 담당했습니다. И вот этот сатана, грехопадший сатана, он восхвалял людей. 천사가 타락했기 때문에 능력이 어마어마한 것입니다. Так как ангел грехопал, поэтому у него сила, она огромная. 창세기 3장 1절에서 20절에 보면 인간을 유혹한 것입니다. Если посмотреть Бытие 3 главе с 1 по 20 стихи, там написано, как он обольщает человека. 그래서 이 인간을 하나님과 완전히 멀어지게 만들어 본 것입니다. И таким образом он делает так, чтобы человек полностью покинул Бога. 이때부터 사단의 손아귀 아래 놓인 것입니다. И с того момента человек теперь находится во власти сатаны, в 그 руках 사람들은 сатаны. 이제 어려움 생기면 막 사단을 섬기게 되는 것입니다. И поэтому уже человек, как только у него появляются трудности, он начинает поклоняться сатане. 이제 사람 어려움이 생기면 막 구슬하기도 합니다. И как только начинают появляться трудности у человека, он делает какие-то шаманские обряды. 또 귀신 들린 자 찾아가서 뭘 부탁하기도 합니다. И также идет к тем людям, которые бесноваты, и просят их. 그런데 날이 갈수록 점점점 어려운 가운데 И 빠집니다. таким образом, с каждым днем они попадают еще более сложные ситуации. 하나님에게는 하늘의 축복과 엄청난 천사들의 축복이 있지만은 인간은 하나님과 멀어져서 고난 당하게 됩니다. И хотя у Бога было огромное благословение, есть огромное благословение, но человек покинул Бога. 요한복음 8장 44절에 사단의 근살에 완전히 놓여버린 것입니다. Если посмотреть от Иоанна 8 главе 44 стихе, там написано, что они полностью находятся во власти дьявола. 하나님의 말씀 사도행전 10장 38절에 보면 마귀에게 눌려있다고 그러십니다. Если посмотреть Деяния 10 главе 38 стихе, там написано, что они находятся под давлением дьявола. 아무리 열심히 노력하는데도 점점점 어려운 가운데 Как 빠집니다. бы они усердно не старались, наоборот, они с каждым разом претерпевают еще более трудности. 출애굽기 20장 3절 4절에 보니까 인간은 길을 찾지 못해서 돌 보고도 절하고 나무 보고도 절하고 그러죠. Если посмотреть исход 20 главе 3 по 4 стихи, там написано, что человек, не находя путь, начинает поклоняться камню или дереву. 심지어 짐승 보고도 절을 하고 있어요. И даже написано, что поклоняется животным. 그러면서 지구상에 원인 알 수 없는 문제가 생겨났습니다. И поэтому во всем земном шаре появляются проблемы, которые нет причин. 마가복음 5장 1절 10절 보니까 정신병자들이 계속 생겨나게 됩니다. И даже если посмотреть от Марка, по 5 главе с 1 по 10 стих, там написано, что очень много бесноватых. 아직도 의사들은 정신병이 왜 생긴지를 모르고 И 있습니다. психически больных. И до сих пор врачи, они не понимают, откуда появляется психическая болезнь. 그러면 어떻게 고치는지를 모르고 И 있습니다. они не знают, как можно избавиться от нее. 성경에 하나님의 말씀에는 왜 생겼는가 나와 있습니다. Но в Библии, в Слове Божьем написана причина, почему, откуда появилась эта психическая болезнь. 인간에게는 이상스럽게 고칠 수 없는 불치병들이 자꾸 들어닥치기 У 시작했습니다. человека сейчас постоянно появляются странные болезни, которые вообще невозможно вылечить. 사도행전 8장 4절에서 8절에 보니까 이상하게 악한 병에 자꾸 시달리게 됐습니다. Если посмотреть Деяния 8 главе 4 по 8 стихи, там написано, что постоянно в людей входят бесы. 이거는 중앙아시아만 그런 게 아니고 전 세계가 지금 그렇습니다. Это не только в Средней Азии, но также по всему миру. 사람들이 이렇게 막 몸부림치면서 고통하는 가운데 있습니다. И люди, они сейчас полностью, что бы они ни делали, они находятся в страдании. 어떤 사람은 행복이 없으니까 이 마약으로 막 У некоторых людей нету счастья, поэтому они полностью впадают в наркотики. 예, 어떤 사람은 이 아주 이 행복이 없으니까 이 술을 가지고 막 계속 오시죠. Некоторые люди из-за того, что у них нет счастья, они желают разрешить эту проблему в напитках. 어떤 사람 돌아다니면서 막 이러면 춤도 추고 여러 가지 도박도 하고 막 그렇게 보고 И некоторые люди ходят на дискотеки, танцуют, играют в азартные игры. 점점 어려운 가운데 들어닥치고 있습니다. И они ходят, наоборот, еще глубже в свои проблемы и трудности. 그런데 인간은 언젠가는 죽게 돼 있는 것입니다. Но, тем не менее, однажды человеку должно умереть.
누가복음 16장 19절 31절에 보니까 어느 날 갑자기 지옥으로 가요. И от Луки 16 главе там написано, что внезапно человек попадает в ад. 악하기 때문에 지옥 간 것이 아니고 마귀의 권세가 있기 때문에 지옥 가요. Не из-за того, что он злой, он попадает в ад, но из-за того, что он находится во власти сатаны и дьявола, он попадает в ад. 마태복음 25장 41절에 보니까 지옥은 마귀를 가두는 감옥소입니다. Если посмотреть от Матфея 25 главе 48 стихе, там написано, что ад это то место, куда должен был попасть дьявол. 마귀의 권세가 있기 때문에 죽으면 지옥으로 가게 И 됩니다. так как человек находится во власти дьявола, поэтому он умирает и попадает в ад. 예, 우리는 자는 것처럼 보이지만 영혼이 몸에서 빠져나오는 것입니다. И хотя кажется, что мы что-то хорошо делаем, но дух, он покидает наше тело. 그게 죽음입니다. Это и есть смерть. 여러분 막 소풍 가는 것처럼 보이지만 이 영혼이 몸에서 빠져나와 버립니다. Ну, хотя кажется, что вы идете куда-то на прогулку, но дух выходит из вашего тела. 어떤 사람은 교통사고 나와 죽기도 합니다. А некоторые люди попадают в катастрофу и умирают. 교통사고 나도 본인은 죽지 않았습니다. 이렇게 막 어떻게 계속 하지만은 사람들이 볼 때는 죽은 겁니다. И хотя вот человек, он попадает в катастрофу, он не думает, что он умер, но люди видят, что он мертв. 근데 이 영혼이 빠져나와서는 이 지옥으로 И 갑니다. вот этот дух, он освобождается с человека, и куда он попадает? Он попадает в ад. 근데 더 문제는 고린도전서 이 10장 20절입니다. Но еще большая проблема, это 1 Коринфянам 10 глава 20 стих. 부모님에게 있던 고생이 자손들에게 그대로 오는 거예요. Те страдания и мучения, которые им были у родителей, они переходят на детей. 우리가 열심히 살면 복을 받아야 되는데 점점점 갈수록 어려움이 오는 것입니다. Мы, наоборот, с вами должны получать благословение, но, тем не менее, человек, чем дальше живет, тем больше получает 이 страданий. 악한 마귀의 유혹을 받고 인간은 저주 가운데 다 빠져버렸어요. Человек обольстился сатаной, злым дьяволом, и поэтому теперь страдает. находится 아무리 в 몸부림을 проклятии. 쳐도 안 되는 것입니다. Что бы он ни делал, у него ничего не получается. 하나님께서 인간을 그냥 죽도록 두지 않았습니다. Но Бог, Он не оставил человека, чтобы он просто так умирал. 여기에서 건너올 수 없다는 것을 하나님이 아셨습니다. И Бог, Он знал, что человек из этого состояния не может перейти в прежнее. 인간은 여기를 건너올 수 있는 힘이 없음을 하나님은 알고 И 계셨습니다. Бог, Он знал, что действительно у человека нет силы перейти в прежнее 이 состояние. 사단이 굉장히 악하다는 사실을 하나님은 알고 И 계십니다. даже Бог знал, что сатана, он действительно злое существо. 이 지옥은 얼마나 고통스러운 것을 하나님은 알고 계십니다. И даже Бог, Он знает, что ад это такое место, где есть сильные мучения. 하나님께서 인간을 건지시기로 작정하신 것입니다. И Бог, Он принял решение освободить человека. 하나님께서 인간이 건너올 수 있는 길을 여는 것입니다. И таким образом Бог открыл путь, через который мог вернуться человек вновь. 로마서 5장 8절입니다. Это к Римлянам 5 глава 8 стих. 우리가 아직 죄인 되었을 때 그리스도께서 십자가에 죽으심으로 하나님이 우리에 대한 자기의 사랑을 확증하셨습니다. Когда мы были еще грешниками, Иисус Христос, Он, распявшись на кресте, доказал любовь Бога к нам. 요한복음 14장 6절에 나는 길이요 진리요 생명이니 От Иоанна 14 главе 6 стихе Он говорит: «Я есть путь, истина и жизнь». 하나님께서 길을 열어주신 것입니다. Бог, Он открыл путь. 사단을 섬기면 결국은 실패하기 때문에 하나님이 길을 열어주셨습니다. Так как если вы будете поклоняться сатане, так все равно в результате потерпите поражение, поэтому Бог открыл путь. 근데 어떻게 갈 수 있습니까? Но каким образом можно это сделать? 하나님이 간단한 답을 줬습니다. Бог, Он дает очень короткий ответ. 요한복음 5장 24절입니다. От Иоанна 5 глава 24 стих. 진실로 진실로 너희에게 이르노니 Он говорит: «Истина, истина говорю вам, 내 말을 듣고 나 보낸 이를 믿는 자는 слушающий слово мое и верующий в пославшего меня 영생을 얻었고 обрел жизнь вечную, 심판에 이르지 않으니 사망에서 생명으로 옮겼느니라. и на суд не приходит, но перенесен от смерти в жизнь». 인간이 올 수 없는 줄 알고 하나님은 믿는 자에게 복을 주셨습니다. Бог, Он знает, что человеческим силам невозможно вернуться, поэтому Бог говорит: «А тем, кто уверует, даст благословение». 하나님께서 여러분이 멸망받지 않도록 저주에서 생명으로 옮기는 길을 열었습니다. И Бог для того, чтобы вы не потерпели погибель, Он открыл путь из смерти в жизнь. 우리가 아직 죄인 되었을 때에 그렇습니다. Когда мы были еще грешниками, 우리가 모르고 있을 때 когда мы ни о чем не знали, 그리스도께서 십자가에 죽으심으로 Христос, Он через смерть свою на кресте, 하나님께서 우리에 대한 사랑을 확정하셨느니라. Он доказал любовь Бога к нам. 믿기만 하면 됩니다. И нам нужно теперь просто верить. 요한복음 1장 12절에 영접하는 자 곧 그 이름을 믿는 자들에게는 하나님의 자녀가 되는 권세를 주셨으니. От Иоанна 1 главе 12 стихе написано: «А тем, которые приняли Его, верующим во имя Его, дана власть быть чадами Божьими». 로마 10장 9절 10절에 마음으로 믿어 의에 이르고 입으로 신하여 구원에 К 이르느니라. Римлянам 10 главе с 9 по 10 стихе написано, что сердцем веруют праведности, а устами исповедуют ко спасению. 하나님이 여러분을 얼마만큼 사랑하셨는가 하니까 구원의 길을 엮고 믿으라. Насколько Бог, Он возлюбил нас, Он сказал: для того, чтобы вы получили спасение, вы должны верить. 하나님이 여러분 자녀에게 멸망받지 않도록 구원의 길을 열어놓고는
믿으라. Для того, чтобы вы, дети его, не впали в погибель, он сказал, он открыл путь спасения и сказал, верьте в него. 영적인 문제, 정신병과 각종 저주 가운데 빠져있지 말고 하나님께로 오라는 것입니다. Он говорит, не нужно вам находиться, погрязать дальше в этих проклятиях, болезнях, а вернитесь к Богу. 이 모든 사실에서 해방되는 길은 믿는 자에게는 영생을 주셨다고 그랬습니다. И как можно освободиться от всего этого? Там написано, что верующий обретает жизнь 심판에 이르지 вечную. 않으니 사망에서 생명으로 옮겼느니라. Он не придет на суд, но перенесен от смерти в жизнь. 하나님이 이 중요한 문을 여신 것입니다. И Бог, Он открыл вот эту важную дверь. 믿고 영접하는 자에게 이 축복을 다시 회복시킨 것입니다. И тому человеку, который верит и принимает его, Он дает вновь восстановление этого благословения. 예수 그리스도를 구주로 영접하는 자에게 하나님은 큰 축복을 주셨습니다. Тот, кто верит и принимает Иисуса Христа своим Спасителем, Бог дает этому человеку великое благословение. 하나님의 아들, 하나님 되시는 그리스도를 영접했기 때문에 그 안에는 성령이 함께 하시는 것입니다. Потому что вы приняли Иисуса Христа, Сына Божьего, поэтому с вами пребывает Дух Святой. 고린도전서 3장 16절에 너희가 하나님의 성전인 것과 И 1 Коринфянам 3 главе 16 стихе там написано, 하나님의 성령이 너희 안에 거하는 줄 알지 못하느냐. он говорит, разве вы не знаете, что вы храм Божий и Дух Божий живет в вас? 엄청난 축복을 주었습니다. Он дал огромное благословение вам. 하나님의 자녀가 되는 축복을 주었습니다. Он дал благословение быть чадами Божьими. 그리고는 영원히 여러분과 함께 하시겠다고 했습니다. И он сказал, что вовеки будет вместе с вами. 지금부터 천국 갈 때까지 가수도 영원히 함께 하시겠다. И он сказал, да, отныне и до Царства Небесного, и даже там он будет вовеки вместе с вами. 하나님이 함께 하시는 축복을 받게 된 것입니다. И вы получили такое благословение. 하늘의 보좌의 축복을 받게 되는 것입니다. И вы получили благословение престола Божьего. 가기도 전에 이 축복을 누리다가 천국으로 가게 Уже 됩니다. прежде чем попасть туда, вы можете здесь наслаждаться этим благословением, а потом попасть 하나님이 туда. 하늘의 군대들을 보내사 응답의 큰 문을 여시는 И Бог, Он посылает воинства небесные и дает открывать двери ответу. 성령으로 함께하는 곳마다 하나님은 주의 천사들을 보내사 응답의 큰 문을 В 여시는 любом месте, где пребывает Дух Святой, Бог посылает ангелов и открывает большие двери. 여러분 여기서 이리로 와버렸기 때문에 아무런 상관이 없게 И 되죠. так как вы уже перенесены с этой стороны на другой, поэтому все проклятия не имеют никакого отношения к вам. 모든 죄와 저주와 마귀를 멸하셨다고 그랬죠. Он сказал, что полностью все сокрушил, и дьявола, и все грехи, и проклятия. 여러분들이 이 축복을 받아 이제 누려야 되는 И 것이죠. вы должны, получив это благословение, наслаждаться этим.